дорогие друзья! Зима в Ленинградской области выдалась очень красивая, морозная. Решили съездить на дачу, посмотреть, что там делается. Вот расчистили вход, потому что все было в снегу, в сугробах. Калитку просто пришлось откапывать. Вот сделали такие ступенечки даже, чтобы можно было пройти. Вот так, вот такую тропинку. Вот слева-право сугробы огромные. Сейчас с другой стороны вот покажу, как это выглядит и как это было летом. Вот, примерно это вот так вот. То есть сугробы буквально метр почти до крыльца доходят. Хочу сказать, что не каждую зиму такое. Вот немножечко обзор. Вот первый парник маленький. Сейчас он в центре. Он вообще завален практически. А вот дальше большая. Это большой парник. Вдали это колодец. Тоже вот осталась одна крыша. Сейчас тоже покажу, как он будет летом и как сейчас выглядит. Это вот тропинку прокладываем к парнику, чтобы его подчистить, чтобы до туда вообще добраться. Вот так колодец выглядит летом, так он выглядит сейчас. Там качель справа от колодца, тоже вся в снегу, так понимаю, наполовину. Это как все выглядит летом, где Кити бегает. А это вот снег почти до форточки, то есть еще может быть неделя и форточку бы занесло, или снег туда попал. И вот это все, вот эту сторону, которую сейчас надо счистить, потому что это южная сторона, и сейчас уже будет много солнечных дней, ну, относительно, конечно, Ленинградской области, но чтобы туда солнце светило. Вот, это мы уже очистили. Уже он вот так в очищенном состоянии выглядит. Так, это вот я показываю тоже вот угол. Вот. Представляете, сколько было снега? У соседей даже обрушился парник, не выдержал натиска снегопадов в Ленинградской области. Вот так это опять ездили. А вот вглянуло солнышко. Вот как все это теперь. Вот такая красота. Спасибо за внимание. До свидания.